Я хотел сказать об одном, а теперь сижу и думаю. Я хотел о культуре, потому что Кировский район – это все музеи, театры, это выставочные залы. Вся культура находится в Кировском районе. И я хотел, конечно, заниматься тем, что я хорошо знаю. Но сижу и думаю, нужно ли это сейчас жителям района? Нужно. С одной стороны. А с другой – проблемы. Я сам житель Кировского района, те проблемы, которые возникают перед вами с нами, я имею в виду ЖКХ, подъезды, трубы унитазы. Это самое сегодня необходимое э, в том, чтобы помочь людям, э, жителям города. Смогу ли я им помочь? Наверное, смогу в своей собственной активной позиции как будто организовывать, то есть способность организовывать какие-то вещи. Наверное, смогу. Ну вот я сейчас послушал Артура и подумал, вот за ним будущее. Вот за этим парнем будущее. Потому что он конкретен, он знает, что он не то, что я сейчас снимаюсь с Я шел, потому что я хочу получить культуру. У нас, к сожалению, культура всегда на последнем месте. Медицина и культура. Все. Нет бюджета. Всегда нет бюджета. Я как-то спросил Анатолия через Давно-давно. А вот как с культуре? А, как всегда, последнее. Вот последнее. Поэтому я считаю, вот самое конкретное занятие депутатов муниципалитета, самое конкретное, потому что депутаты областного совета, депутаты Государственной Думы, политика, все общее. А конкретно это депутаты муниципалитета. И то, что они будут делать, через 4 года это будет видно каждый. Реально. Поэтому я считаю, вот такие как Артур, извините, пальцы в вот таких как Артур, таких надо поддержать. Я голосую за Артура. Не то, что я снимаю свою кандидатуру, но я просто говорю, что я буду заниматься культурой. То, что я хорошо знаю. Хотя нужна, наверное, другая помощь. Потому что на сегодняшний день в городе Ярославии. Вы не представляете, насколько культура весома. Я не говорю про Камовскую Я не говорю о нашем знаменитом э, мультипликаторе Петрове. Масса, Мухини. Сейчас три государственные премии в Ярославе российские. А что мы с вами имеем? Ничего. Хорошо, но иногда обратят внимание, вот ту же культуру перед выборами, подтянули. Я член партии с 2003 -го года. 9. И поверьте, я дал очень много. Но я об не говорю. Благотворительность – это жизнь каждого человека. Говорите об этом, что я благотворительность сделал. Не нужно. И не надо. А вы вот просто делаете дела. Благотворительность – это за каждого и каждого. 15 секунд. Ну, вообще, все, что я хотел вам сказать. Вопрос из Пожалуйста, вопросы из зала. Уважаемые вопросы из зала. Пожалуйста. Вы правы, скажите, как и что можно сделать, чтобы увеличить Ярославле количество музеев? Государственные запреты пришли в село Вятка, скоро по количеству музеев а Вятка обводит и Не мешать. Не мешать и дать денег на культуру, хоть немного. Остальное мы сделаем сами. Хоть немножко, блядь. Хотя бы Спасибо. Пожалуйста, сделайте вопрос. Вопросы из зала. Спасибо большое. Присаживайтесь. Wow.